Пожалуйста, вот, правильно. Игорь Григорьевич, мы сначала снимаем, или повторять будете или как? Ой, ну я не знаю как. Не забудьте это, чтобы придумали вот это правильно из характера такого корпуса. А это мы сейчас к этому придем. Пожалуйста, взяли за руку. Мальчики, нежненько. Нежненько двигайтесь. Итак, ноги выше. Работные луковые шаги. 2, 3. Раз. Юбка. Все на полной ступне и обязательно с пружинкой в колене. И в ступне тоже. Начали. Можно и раз, и два, и раз, и два. Раз, два. Хорошо. Едва заметное два покачивания. Не одно, а два. Раз, два, и раз, и два. Раз. Корпус руки. Основное движение чернышцев. Приготовились. Попадание. Все. Коми-трэпа, да? Коми-трэпа. Творим дорожечку.
просчет ступни немножечко вправо и немножечко влево по повороту. Пошли. Подчеркнуто, стройный корпус не прыгает. Ложкинские шаги, Ложкиной шаги. Еще одна комбинация в этом же характере шагов. Слушаем, пожалуйста. Слушаем, непростая ритмическая формула. Пожалуйста. Нарочито грубо показываю, чтобы слышнее были акценты. А сама дрот вот она.
неслышный, мягкий совсем. Два, просто как шажочки. Раз, и два, и раз, и два. И две полные ступни, как промокашечки, вот такие. Вот такая подошва, вот такая подошва. С каблучка перекатиком на всю ступню. Вот хорошо. Вот кто в мягкой обуви, вот сразу почувствовал. Кто на каблуках, да еще высоких, конечно, сложнее это прочувствовать. Пожалуйста, подыграйте нам. Можно. Какая там мелодия может быть? Ну, какая там... Вчерашние вымские или ударские с платочком, одна с платочком, обязательно платочек в одной руке. Хорошо. Это руководство. Это руководство. Мы пришли в деревню, и он стал чем ближе. Вышли на дорогу, он уже пришел. Маленький шлеп-шлеп. А еще ближе пришли к деревне, пошли деревянные мостки, и этот же шаг преображается. Акцентированно, нарочно гремят. Хочется погреметь. Особенно на хороших рассадках. На мосточке, на мосту, двумя каблуками продолжаем. Вниз, каблук. Это уже это на мосту. Или на специальной площадке. Или на дорожном тротуаре. Или в избе. Вот этот шаг чаще или на мосту, или в избе. Молодцы, хорошо, отдыхайте. Значит так, теперь два наверх и один. На кочечку и с кочечки. Опять же, это река Буг, опять же его заливные луга, это опять деревня Куратова теперь, раньше Кебра, где очень были распространены вот эти вот шаги, и там их в основном и исполняли. Но устойчивая форма этого движения, она присутствует и на вычегде, и присутствует в прелюзии, на сысоле, на всей. Пожалуйста, поехали. Значит, с левой ножки начнем, да? Наверх на кочечку, с кочки. Раз, и два, и пока только шажок. Раз. И мягче, и сразу на всю ступню. Не с носка, а сразу. Раз. Остановитесь, обратите внимание. Носок, а потом как промокашечка, с пяточки. Раз. Немножко другой характер сразу движения. Если с носка, опускаться. Пожалуйста, можно и с носка, в принципе. Но интереснее с пяточки. Поехали.
Можно и наверх, вниз, наверх, вниз, наверх, вниз, наверх. Эти движения входят и в связь. Несколько человек в ряд. Помним прилужцев, да? Догоните сейчас троечки, образуйте. Обнимите друг дружку за талию. Отнимаем правой рукой. Левая свободна. Да, вот положение. Вот положение. Правый здесь. А у нас эта рука с платком, потому что другая занята. Поехали, можно? А? Нет, вот этот шаг чипсонисты не делают. Это шаг не чипсонистов, это Муратова. Поехали, можно. И раз, два. Но хват вот такой, и на сысове, и в гриве. Вот на гулянку идут девушки, и правой рукой обнимают друг друга. Частушечки поют. Ну, правильно, драматургии мы сейчас не касаемся. Что? Мы сейчас только пластикой заняты, да? Смотрите, как красиво. У нас троечки, это может быть пятерочки, шестерочки, на всю улицу. Может быть, вот такая стенка. Девушек, в центре гармонист, и вот этим шагом они двигаются. Раз, два. Чуть танцевать. Скачи такой перегиб. Маленький такой вспрыгнуть на нее. Раз, два, раз. Отпустите друг друга, станьте, немножечко отдохнем. Очень красивый шаг, я надеюсь, что вы его оценили, как будущие постановщики. Очень он такой, он женской и мужчины по объяснениям. Сам я не видел. Видел только в женском исполнении эти шаги. Но говорят, что прежде и мужчины охотно и часто и много ходили на гулянье, ходили с девушками, юноши и взрослые, особенно в сенокосные, так сказать, дни, в рабочие дни на сенокосе, они участвовали. Но сейчас мужчины не танцуют, так что можете эти движения как-то преломлять в характере мужского танца, мужских движений. И мне кажется, что это может быть так. Пойдемте в другую сторону. Чуть акцентированы у нас будут раз и два, и раз и два, и раз и два, и раз и два, и раз, и раз, раз и два, и раз. Можно на гуляньку оставить. Падать с ноги, падать. Раз, два, и раз, два, раз. А теперь экономим на раз, два шага. Раз, раз, совсем маленькая точка. Раз, два, раз, два. Хорошо. Который мне показывала женщина, она танцевала за мужчину, партию мужчины танцевала и
говорила, что примерно вот так танцевали их юноши. Очень сильно нагнула на корпус и в ту сторону, куда шла. Причем этот момент был связан с обходом вокруг своей партнерши, вокруг своей девушки, которая исполняла этот шаг на месте, а кавалер ее обходил. Делалось это на каблуке. Раз и два. И раз, и два, и раз. Схема этого шага та же осталась, но характер совсем другой. Самое главное, что за счет корпуса, который был сильно наклонен к полу, пожалуйста, все пройдем этим шагом сначала по кругу, а потом разделимся на пары и маленький этюдик набросаем, не как сам раньше. Вы что, сейчас сам забрали? Самое главное, чтобы он без претензий. Ну, пожалуйста. Пожалуйста. Прошу. Можно. И раз по кругу. И раз. И два. Раз. По кругу дальше. Раз. Больше задержаться на пяточках. Сэкономьте на самих переступаниях. Можно сделать ла-та-та-та-ла-та-та. В принципе, будет музыкально, но хочется ла-та-та-ла-па-ма-ба-ра-ра. По характеру от этого движения, от этой маленькой детали меняется значительно. Пожалуйста, еще разочек. Пошли. Можно и раз. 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 Постарайтесь шире, по амплитуде, побольше. Раз. 3, 4, 5, 6, 7. Спасибо. Разделитесь на пары. Девушки сделают этот же шаг. Раз, два, три, четыре. На месте. Два, три, четыре. А кавалеры в противоположную сторону. Причем очень часто это делают они одной ногой. Одной ногой. Только одной ногой, в зависимости от того, в какую сторону идут. Или левая будет нога, или правая. Пожалуйста, разделитесь на пары. Кто-то из вас будет выполнять, договоритесь сами, роль девушки, партию девушки, а кто-то будет выполнять движение кавалера, мужские движения. Пожалуйста, прошу вас. Начали. Можно и раз, два, три, четыре, и раз, два, три, четыре, и раз. Самое главное, что в этот момент он обязательно смотрит на нее, опрокинув корпус. И все движение идет вот в таком плане. Вот ракурс по отношению. Большинство сейчас шли в анфас по кругу, и поэтому характер несколько не тот. Будьте любезны, в другую сторону, чтобы нога не уставала, пройдите другим кругом с другой ноги, но обязательно, потому что чуть снизу взгляните на свою партнершу. Прошу вас. Начали. И раз, два, три, четыре, раз, три, четыре, раз, три, четыре, раз, три, четыре,
все танцуют этот танец. Пожалуйста, луговые шаги, обязательно хвостом юбка и белый платочек впереди, белый платочек красивый, с кружевами, батистовый, шелковый, обязательно. И вот так хороводницы представляют себе пластический, так сказать, образ тетери. Пожалуйста, шла, помним, дальше. Шла тетеря, да? Шла тетеря, шла я паря, шла на лугах, вывела пятикругом, шла на лугах, вывела пятикругом, зажила большой, сама большой, шла на лугах, вывела пятикругом, шла на лугах, это концовка уже пляски, да? А по мне пора. Час плясала, меньше потеряла, меньше вот отцепились. Она час плясала, средних потеряла, пришла на лугах, пила пятикруг. Третий час плясала и всех потеряла, то есть хоровод рассыпался. Значит, мы не сделали только срединной части, когда пляши тетеря, это пляска, это импровизационная, вы помните, да? Приглашай старшего, пляши старшой, да, эх, самый большой, да. И тут они плясали импровизационную пляску, а потом с большим, самым родным, да еще как бочки тетерины дочки, все тут, значит, поплясали, и потом возникает вот этот последний рисунок. Ну, мы шаги повторили, пластику повторили, а уж про содержание это мы на другом месте говорили. Светлана Степановна, что у нас дальше было? Без вас мы не можем. Пожалуйста. Тетерь мы... Почему непонятно? А что танцуем? Объячивая пивовар. Так, а первая рука у нас какая Да, была? вот так и было сзади. Сзади. Мелодия какая там, Игорь Григорьевич, мелодия. Ну, Объячевский спрашивает у меня Объячевский мелодии. Здесь поворот, Да. и здесь поворот. И этот поворотик был. Две стороны. И потом у нас были такие верхние ручки, очень красивые ручки здесь, они очень любят. Вы то же самое делаете, но
Следующее. Навесили, конечно, руки. И очень интересные руки. Такая петелечка. И в другую сторону то же самое. И следующая обойма этих же движений на талию кладем руку, на талию. И отсюда. Меняем с руки на руку. Ну и теперь. И опять здесь. Подмена места. Так, стоп. Сейчас, одна секундочка. А потом так. А потом так. И так. Вот так, да? Пожалуйста, здесь рамочка. Здесь рамочка. В рамочку ушел спиной к ней. И с поворотиком подворовал ручку. Да? Еще разочек посмотрите. Вот руки. Вот руки. Посмотрел с одной стороны, с другой. Снова здесь. Переход. И доворот руки. И возврат в исходное положение. Очень интересные, красивые руки. Еще разочек спокойненько, чтобы разобрались, пожалуйста. Здесь идем в рамочку. 2. Обратно. 2. Третий раз. И вот эта позиция. Ну, а теперь танцуем. Достаточно, да? Так, что еще? Все, с руками разобрались. Но не все мы разобрались с руками. Вот этот хват мы еще не разобрали. Но это Илыч, это баруня, да? Пожалуйста. Да, и к сердцу, пожалуйста. Пожалуйста. Ну, давайте все вместе. А это вот когда в двух руках парень ручку... классный момент, просто бесподобный. Свое делает, и потом, когда на камере, ничего не понятно. Друзья. И за спиной руки, да. За спиной Это руки. помнить мы помним, только мы хотим, чтобы на вас записали. На память.
Будем смотреть. Можете себе представить, в каждом районе Могу, будет... пожалуйста. Пошли. И ра-да-да, пара-да-да, пара-да-да-да-да, пара-да-да-да-да, пара-да-да-да-да. Очень характерная рука. Очень встречается. Вот это поворотная. Вася, в какой деревне? Такую руку мы нашли с тобой. Нет. С ним. Я вокруг партнерши. Меня. Я вокруг нее. Пошли гулять. Так, этот элемент. Что еще? Вот за саночкой-то, помните? Ну, в саночка, давайте все поездим. Становитесь, Еще становитесь. с ручкой вот так ходили, и потом ее... Ну, давайте и с ручкой, и со всем остальными делами Вы только одну пару снимаете. походим. Пожалуйста, почему одну? Сэм, снимайте всех. Значит, помним, что Привет. бывает очень интересный хват, когда двумя руками накрывают ладонью руку девушки, и двумя руками кавалер ведет партнершу, и двумя же руками он ее поворачивает. 2, 3, 4, раз, очень уважительно. И поворотик спокойный, на спокойных шагах. Второе положение – это к груди прижатые две руки, к сердцу буквально. Но это уже кавалерский жест, вы понимаете. Поворот может быть как вправо, так и влево. Еще влево. Вправо. Очень красивый элемент. Очень красивый, часто именно в плясках парных используется. Так. И теперь давайте отправимся на Верхнюю Печору. Елена Ивановна. Становитесь, становитесь, становитесь. Розвальни сделаем, значит. За плечо держит партнер, если парень и девушка, обнимает за плечо, хват Илышский, в деревне Еремей, так танцуют. Девушки друг друга держат за талию, если две девушки. Свободная рука раскрыта в сторону, очень чуть откинутый корпус, шаги обгоняющие, чуть-чуть обгоняют собственный вес. Вес как бы запрокинут назад, и получается ощущение посадки в заряд. Поэтому называют развальдой. Раз, два, три, четыре. Германист на себе диворсе. Раз, два. И отсюда, останавливаясь, поворот за плечи. Очень редкое положение рук. И со сменой меняется и рука.
Это девичий поворот. И снова идут по кругу. И снова поворот. Внимание. Кавалер за запястье придерживает девушку и держит ее не за плечо, а со спины вот такой вот оригинальный хват впереди. Повернитесь. Впереди держать за плечо, ну тут достаточно двусмысленное может быть отношение толкования этого жеста. Слишком в опасной близости женской груди находится мужская рука. Поэтому илычцы забросили руку за спину и тыльной стороной поддерживают девушку, вот так по-кавалерски, очень элегантно. Это прочный замок. И можно в этом положении развить любую скорость вращения. Вращаться любят очень быстро. И снова основное положение. И снова этот же поворот с двух рук. Девушки иногда и в другую сторону. Также. Прочно, это замок на запястье. Она никуда не улетает. Несколько раз могут кружиться. И снова танец паулишный, танец сбора на гулянье. Останавливаются и кружатся, и играют у тех домов, из которых еще не вышли девушки на гулянье. Вызывают их, дразнят их. И те не выдерживают и присоединяются к общему гулянию. Хват девичий. Хват девичий. Когда за талию обе держатся, и во время поворотов девушки обнимают друг друга за предплечье, за предплечье. Вот такой вот интересный. В одну сторону и также в другую. Очень часто, имитируя кавалеров, женщины делают только вот такой замок. Только вот такой замок. Когда танцуют две девушки, они используют вот этот хват для себя. Вот так вот они кружатся в одну сторону и в другую. Это мужские, но это большей частью мужские руки, мужской хват. Спасибо большое. Что дальше? Сейчас я... С этих поворотов, движения, но когда становимся лицом друг к другу. И прежде чем закружиться, исполняются сдвоенные, помним, да? Притопы. Раз и два. И переход на чужую сторону. Но переход в хвате, да? Переход, а? Ой, ключ. Ключ, пожалуйста. И раз, сдвоенные, чуть дальше. Раз, два, три, четыре. Раз, ключик, два, три, четыре. Раз. И уже кружимся до конца. Раз. Поворот. И кружимся.
нас повороты со своей, да? И вторая фигура, ну, вообще-то фигура повторяется еще раз до возврата в другую сторону. Понятно. Но это понятно. И дальше мы делаем «Гуляют мальчики по чужим». Пожалуйста, давайте возьмем квадратик и пошли кавалеры. Девушки приплясывают на месте импровизационно, как кому нравится. Пошли кавалеры. И раз. Ключик делают. Все девушки. Не отвечает кавалер. Последний раз. И уже не будет. Ключик. Оставили девушек, пошли девушки тоже самое. А девушки направо ходят, налево ходят кавалеры. Пожалуйста. Так, мы и поменялись, ну понятно. И дальше у нас две звездочки было. Первая звездочка, которая идет мальчики. Мальчики левой рукой, да? А один раз проходим без девушек. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Девушек приходят к нам в пару. Сами приходят. Мы за плечи их обнимаем, они нас за талию. Два, три, четыре. Дошли до своих мест. И перехват, и поворот. Два, три, четыре, пять, шесть, восемь. Пожалуйста, теперь девушки пошли. Пошли, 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 девчата. Кавалеры. Сразу девушки. Вот теперь сразу. Жени. И в другую сторону. И закончили. Все. Вот основные переходы, основные фигуры Илочской, Еремеевской, Еремеева, или Еремей, называется деревня на Илыче, выше от Приуральска. Там 4 деревни основные, которые и танцуют вот в этой манере, с этими руками и с этими фигурами свою пляску барыня. Пожалуйста, выключите пока. Потом третий, потом четвертый, потом барышни все по очереди, все потом пары, первая пара, вторая, третья. Нет, пары идут одна отсюда, навстречу другая, вторые пары. Ну, принцип помостинского шена. Помните, также стенка на стенку, только там построение не парами, а с одной стороны все кавалеры, а напротив них все барышни. И танцуют в парах на противоположной стороне. А здесь пара все-таки рядом. Рядом пара. Пожалуйста. Но мы будем танцевать всей стенкой, чтобы сэкономить время. Пожалуйста, пошли. Вступление. И... Пошли мы и раз. Откат, сборочки. Подкат, поворотик. Раз. Ключ. Ждем.
вместе с ними. Оп. Одновременно обе навстречу. Эта же фигура повторяется обоюдно. Ключик. Пары с нашей стороны. Не, мальчики, познакомились сначала. Мальчики, девочки. Делайте память. Правильно, молодцы. Пошли, мальчики. Поворотик. И к чужой. Ключик, раз. Девушки пошли, это же фигура. Полтора поворота и спиной. Ключик на месте. Повторяется эта фигура с возвратом кавалеров на место на свое. Пошли, женихи. Верните нам барышень. Образовали парочки, наша сторона пойдет. Как первая фигура. Откат. Поворотик с наплывом. И отход назад. Ждем вас. Обоюдная эта же фигура, но вместе точно так же и с возвратом на свое место. Фигура с переходом на чужую сторону. Полтора поворота. И отход. Возврат на свое место. Ключ. Троечки берем. За плечи кавалеры две барышни обнимают, а они его за талию. Наша сторона. Откат. Форсим. Откатываемся. Ваша очередь. Хорошо пляшем. Ключик. Обоюдно. Чуть на горочку, с поклончиком назад. Опять на горочку. За счет корпуса. Ключик. С переходом на чужое место. Исхода. Полтора. Ключ. Возвращаемся. Пас. Шестерками сразу. Ключик. Сначала мы.
самое интересное, самое сочное. Ура! На свои места! Ключи! Оп! Все вместе со сменой места! На чужое место! Еще полповорота! Вот. Ключ! Последний переход! Молодцы. Спасибо. Помните, да? Вот 4. Одной пары не хватает. Девушки. Мальчики ходят налево. Мальчики налево ходили. Где мальчики ходят налево. Помним, значит, начинает один паш. Чем вот интересен этот рисунок? Он обманный, потому что идет кавалер диагонально противоположной партнерше, но делает обратный, возвращается вроде бы к своей и на середине уходит в левую сторону. И таким образом неожиданно он появляется на этом месте. Это принцип зырянской польки, когда цель запудрить всем мозги, чтобы никто не догадался, кто с кем действительно танцует. Дальше этот же рисунок повторяется. Идет диагональ по прямой на противоположную сторону. Возврат якобы к предыдущей паре, партнерши, и уход опять налево, и поворот с чужой партнершей на этом месте. Возврат диагональный, вроде бы к своей, но в результате идет Вася. И таким образом все 4 партнерши поучаствовали в танце, всех 4 обошел. И сейчас только, посмотрите, тем же приемом возвращается солист к своей партнерше, идет поворот с ней на этом месте. Пожалуйста, давайте, а потом по 2. Сразу по 4. Ну, сразу по 4 девушки. Вот, ну, что там сели, друзья мои? Девушки, ну, станьте пару. Девочка, станьте в пару. Да уж прямо. Пожалуйста, по парам. Пошли. И ариан, пам, ретам, тарета, теридам. Трета-тета. И обходя левым и налево. И и пошли обратно. Рам-пам-пим-пам-пам. И 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. И поворотиком. И пошел обратно. И и пришли к своим. 1, 2, 4, 5, 6, 8. И поставили, пожалуйста, другие кавалеры, другая диагональ. Пошли. 1, 2. Возврат. Налево. Обходя друг друга на свои. И вернулись. Пошли. Один поворотик, один. Возврат. И обходя друг друга налево оба.
Эмоциональный был переход, очень красивый. Пожалуйста, Татьяна Николаевна. Пошли, пожалуйста. И навстречу. Переход, раз. Ну еще разочек. Раз. Подмена. Очень красивый переход. Тем более, что это пляска. Но это пляска. Еще раз. Последний переход и круг. Строим круг. Общий круг. Разыграемся на свои места. Повтор фигуры. И раз. Куда спешим? Кавалеры очень... Это делают на кавалерской базе проходит. Но это пляска. Вот мы говорили о плясках, которые зарождаются в кадрилях. Круг. Не только в шее. Есть шон-де-бан и олемей. Танцевальная фигура специальная. Очень часто. А теперь 8 пар. Рисунок на шон-де-бан. Все углы посрезаны. Снова направо. Налево посылают. А вот сейчас налево. Но и повторяться это может бесчисленное количество раз. Так, все. Плоский вариант чигагусь, который плясовой. Это пляска. Пожалуйста, девушки, в кружочек. Замыкаете кружочек, замыкаете кружочек. Нет, вот так. А вы здесь и замыкаете. И чигагусь или мичаюсь. Это солист. Отпустите руки. Все идем тем самым шагом, как на тройке плечо. А он ведет. Это пляска. Остановитесь. Полукруг раскрыли. Мы говорили про эту роль. И дальше он идет приглашать. И кружит всех. А вторую обязательно левой рукой. И мы говорили даже, что девушки гадают на этом танце. Если парень им нравится, какая-нибудь там стоящая девушка загадала на него. Если он правую руку, а правая рука своя, да? А левая чужая, значит, жених.
берутся за руки, и начинается тот рисунок, который традиционный для нас, но несколько в иной форме. И все приплясывают. Уходи. И все приплясывают, это пляска. Федоровна, заворачивайся. Она экономит. Смотри, какой экономный хозяин. Да, и еще перетереться. Чигагуш идет по кругу, а эта фигура называется весел-ващ, потому что он начинает солировать и дразнить всех девушек. Они не имеют права распустить руки, распутать этот хоровод до тех пор, пока он им это не позволит. Пожалуйста, только одно единственное. Ручки поднимаются у них наверх, когда им надоедает идти в одну сторону. Они поворачиваются в другую и перекладывают руки на другое плечо. Поехали. И... То есть традиционно как хочет. Сколько хочет. И, как правило, в противоположную сторону движение круга. И до тех пор, пока он не размыкает. И уход традиционный для всех вечерских вариантов этого танца. Змейка и закорвань, и праскань, и щелье-бош танцуют одинаково. И этой змейкой заканчивается и распадается. Вот такая пляска. Развязывайтесь. И мышкой. И улетаете. И разлетелись. Вот такой вариант пляски. Мы знаем хоровод такой же формы, такого же, так сказать, композиционного решения. А это пляска. Запомните, щелье-бош солировал Филиппов Юрий Михайлович. Юрий Васильевич исполнял роль. Что, в раз бросили? И, быть может, навсегда момент это пляска, традиционная круговая пляска, коми-трэпа, две фигуры. Первая – это летняя тропа, и вторая фигура – зимняя тропа. То есть, как торить дорожку, как торить тропинку, протаптывать по лугу или по лесу, или по снежной целине. Повернулись направо, и первая фигура идет друг за другом. Пожалуйста, и раз, два, три, четыре, раз. Традиционные пришаркивающие шаги. Раз, два, три, четыре. И такие с припаданием, пожалуй, раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре на одну ножку. Три, четыре на вторую. Два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два. Чуть гуляет корпус. Раз, два, три, четыре. Обязательно с платочком, но Чипсонов в этом варианте нет. Чипсонов нет, поэтому руки свободные, руки гуляют. И потом поворачиваемся, вторая фигура. Лицом в круг. И идет приставка 2. 3, 4. Раз, два. И обязательно с хлопком. 2, 3, 4. Раз, два.
подряд. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, 3, 4, 5, 6. Медленно. Раз. Зимнюю тропочку протаптываем бочком. Легче. Быстро. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, 3, 4. Первая фигура. Друг за другом. Пришаркивающие, пришлепывающие, притопывающие шажочки. И припадание тоже может быть. На правой, на левой. Все движения достаточно тяжелые. Топающие всей ступней. И вторая. При этом двигаются частушки. Проигрыши, как правило, быстро. А на частушке вот такие, причем за сменой. Вот такие интересные ручки. Спасибо. Закончили. Так, с этим все понятно, да? Дальше, туринские. Что-то у меня все распадается, я не понял, что-то делает, вот сейчас я разговариваю. И самое главное, утаскивают у меня людей. А некоторые ведут себя как шаги, койкаш, турия кони, турияс и кони. Помним, раз, два, 3, 4. Раз, обвалено, как валено. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз. Помним руки. Раз. Турия, почти кулачки. Жесткие локти. Все равно вы. Носком пол сзади рубашечки. Остро валенком. Это валенка. Раз. Койкаш. Это танцевальная площадка у порога избы на святочной неделе, потому что хозяйка к дому плясать не разрешала. И это было условие. Если плясать начнете, выгоняют. Вторая фигура. И сужаясь. Топающие. Лучше управлять площадкой. Расширяясь. Ручки кадра, мысли, цели, честно. Спасибо. Это сняли. Так, поехали. Значит, шаль в руках. Шаль в руках. Причем не глубоко ее на себя, а только, чтобы едва прикрывали вот так плечи. Очень хорошо. Едва ли не спадает. И руки почти прямые, держат за шаль, чтобы кончики свисали, как продолжение руки. И вот в этом вот весе, пожалуйста, пошли. 2, 3, 4. Держим, вот такая окрыленность
собрались пончики шали. Да. А теперь на каждый шаг перед собой. Вот. Это пляска Галевой Елизаветы Васильевны. Село Объятчево. А теперь взмахи от себя. От себя. Одна ручка, вторая. Закрыть. Открыть. Открыть. Закрыть. Закрыть. Еще раз. Два. Три. Четыре. И раз. Два. Три. Двумя ручками. И туда. Сюда. Туда. Сюда. Раз. Два. Так. Чаще. Раз, два, три, четыре. И на голову одевается шаль. Набрасывается на голову. И продолжается пляска в таком положении. И раз, и взлетаем, два, один после второй. И раз, два, и раз, два, и раз. Почаще, как коромыслица. А теперь угорела не могу, говорит. Она частушку поет про угорела не могу и плясать не хочу. Когда забрасывается платок на голову, пожалуйста, вот так, и сменяя одно, второе, и раз, два, и раз, два. Вот, правильно, вот хорошо, вот точно. Иди сюда. Покажись. Раз, два. А теперь забрасывается совсем платок, чтобы лежал на голове. Вот так. И вот конец пляски. Скажите, пожалуйста, оператор. Вот так. Конец пляски, когда шаль забрасывается на голову, большие уши называются, лапья пеля. И на этом ее пляска заканчивается. Разнообразные движения ног не очень сложные. Ну, пожилой человек, понятно, только в переступании, но зато вот с руками, с этой шалью она работает очень здорово и очень интересно. Пожалуйста, стали в кружочек. Стали в кружочек. Объятчево, Ручук, деревня Ручук. Продолжаем. Круговая пляска Объятчевская. Там, где сдвоенные ударчики, вспомните, с отходом назад. Раз, два, три, четыре. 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 Раз, два. И это делала женщина, которая танцевала за мужчину. Повернитесь в другую сторону. А девушки делали сдвоенный такой же прыжочек на две ножки. 4 сколько? Раз, два, 4, раз, два, 4, раз, два, 4, раз, два, 4, 5, 6, 7 и 8. Самая интересная связка была. И раз, два, три, синкопа, раз, три подскока, раз, два, 4, 5, 6, 7, 8, раз, два.
если очень-очень галопом, да? Так, и дальше у нас Бабьячева. Что там у нас еще? У нас руки были, да? Еще один шаг такой. Да. Пожалуйста, вот этот шажочек все сделайте, пусть снимут. Можно и раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре, раз, два, три, подскок, раз, два, четыре, раз, два, три, четыре, раз, два. Не за спиной, это мужчины, за спиной. Девушек свободные. Здравствуй, как живешь? Все нормально? Как коллектив? Ну, слава Богу. Пожалуйста, что дальше? А юноша отступает, чтобы композиционно было понятно. Вы за юношу, за девушку. Вы девушка, юноша. Вы юноша, я девушка. У меня Дарья Симфония называется. Ну, поехали. Можно и... Пожалуйста, Леночка. Кто со мной? Ну, давайте покажем. Самый-самый распространенный вариант пляски, причем называют, где тройка по количеству участников, а где восьмерка по основному композиционному рисунку. Потому что ходить надо по восьмерке. И раз. Шон де банды. Вариант для старушек, пожилых людей. Очень любят танец и танцуют с частушками, с припевками. Молодежь этот же рисунок делает с поворотом. Все превращаясь, особенно молодые девушки. Каждый танцевавший приглашает себе по паре. И то же самое танцуют в парах. Тот вариант очень распространенный на Печоре. Пожалуйста, и раз. В этом варианте называется танец полька. Называют танцевать полька. Еще приглашают по одному себе. И танцуют в троечках. Тот же самый вариант для пожилых, когда просто проходка. Разворот всей троечки. Для бабушек, вы понимаете, это уже очень высокая техника. И это не поработать, как называют пляски.
Итальянская полька называется. Одновременно двигаясь по восьмерке, ну не так часто. Они так вот пройдут спокойненько, где-то немножко, а потом как поменяются местами, чтобы им легче было идти в другую сторону. Посмотрите, пожалуйста. Они не столько крутятся, сколько экономят на поворотах. Они вот так повернулись и уже готовы идти в обратную сторону. Ну, это у нас бабушка Шибка теперь. А вот на этом месте, если с этим переходом, то легче. Вот вы поняли, да, что вот с этим переходом бабушки немножко хитрят. Они делают себе легче, а зрелищно. Это даже не интересно смотрится. Браскари, возьмемся за руки. Молодежь, ижемская молодежь, очень любит это делать таким образом. Щельеюр, вертеп, гам. Тот же самый. Мало того, сквозь воротца выворачивают наизнаночку кружочек и кружатся в разные стороны. И опять возвращаются. И опять идут, но сохраняя этот рисунок, сохраняя эту затейливую штучку. Да. И снова. Понятно. И берем еще по четвертой себе исполнитель. Таня, Константиновна, иди сюда. Который записан в Щельеюре. Кружится четверочка на месте. А потом переходим по солнышку. Вы на наше, мы на их место. Но за счет перехода четверки. Открывают ворота в том направлении и выходим на чужое место и кружимся теперь уже спиной. И опять ворота открываются в том направлении, в котором надо двигаться. И переход на новое место. И теперь лицом к центру круга. И снова это часто делается, это пляска, это не хоровод. Мы делаем в медленном темпе. В принципе, это надо делать задорней. Пожалуйста, и чаще. Вот таким вот образом. И снова очень красивый рисунок, очень красивая пляска. Именно за счет того, что они все время передвигаются и меняют ракурс в круге. Лицом в круг и спиной в круг. Так. Ну и помните пляску. Это хоровод. Больше коптюшскую восьмерку, построенная по этому же принципу, когда обрастает хоровод очень многим, но потом рассыпается на мелкие снова тройки и таким образом вовлекает в танец всех желающих, присутствующих на гулянии. Так, что у нас дальше? Основные ударские шаги и самый распространенный, самый любимый, самый простой и очень фиксированный. Когда им не хочется танцевать, они танцуют эти шаги. То есть все его знают. Лам-пам-пи-пам, лам-пам-пи-пам, лам.
Схема движения та же. И мужчины почти всегда делают с каблуком. Основного удовского шага. А теперь оленьи шаги, пожалуйста, которые мы обозначили как и на Ударе, и на Печоре, и на Ижме. Популярные, известные, пожалуйста. Раз, и, два, и, проходка, и, два, и, руки широко расставлены. Это мужские в основном шаги. Корпус очень мощно. Руки раскрыты, растопырками буквально. Раз, и чуть-чуть низкий наверх. Правой ноге приседание и раз. Все то же самое осталось, но слышно. Электронная дорожка. Могут вырастать. Ну и основной шаг. На одном месте. Дробь кости моряка. Без этих же шагов, из этой же серии. Пожалуйста, попробуйте. В спокойном темпе. Латы, там, таты, там, таты, там. Руки кулаками вверх. Начните веса корпуса. Максимально. Темп может быть большой. Пожалуйста, следующий. Идите сюда, ребят. Пожалуйста. Следующие. Ковырялочные. Ну, соскоки прежде всего. Вверх. Ступни. Раз к себе. 3, 4, 5, 6, 7. И во вторую. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7. Повторяем. Раз. И руки. Руки за хвост. И вперед. Хорошо. Последний разочек. Если очень хорошо, у нас свежие силы. Идите сюда, чтобы вас снимали. Давайте, кто у нас уже. И 2, и 3, 4. Это после. Раз, шестая, 2, 3, 4. И подряд. Шестая, по шестой, шестая. Не выворачивается.
Понятно. Вот что школа, оказывается, делает. Ну, и школа есть школа, правильно. Можно. Начали. И раз, два, три, четыре, пять, шесть. Раз, два, три, четыре. Хорошо. И раз. Раз. Пять, шесть, семь, восемь. Хорошо. И раз, и два. И раз, и два. И раз, и два. И раз, там это, да. Там элемент кости моряка. Очень интересно, он его эффектно использует, особенно перед соперником. Грозит кулаками. И этот прыжок высокий, поджатыми, шпорит петуха. Он сам называет это движение. Поехали. 6 для подготовки. И раз. И поехали. Раз. Выше прыжок. Хорошо. Раз отдохнем. Чуть спокойнее. Раз. Раз. Понятно. Ну что остальные, скисли совсем? Ребята, обратно выворотные. Полупальцы очень высокие на двух ногах. И соскок, каблук вперед, сзади подушечкой. Отсюда выход на обратно выворотный. И другая нога, левая на каблук, а сзади жесткая подушечка. Пожалуйста, то есть такой. Эй! И это поворот. Он любит делать вокруг себя. Пожалуйста, и рука сменяет руку. Грозящие, сильные мужские руки. Поехали. Попробуем. И раз, два. Молодцы. Отдыхаем. Подышим немножко. Всяких у этих самых притопов. Причем они это делают в разных ритмах. Обязательно такие удары, такие узоры, такие, и это импровизация полная. Немножко. Ну, наверное, это тоже импровизация, то есть очень сильный. И в основном по шестой, выделяя какие-то акценты для себя приятные, какие-то наступательные. Это всегда так. Помним, что ударская пляска всегда начинается с хлопков. С притопов ногой, с гиканий, с крика. И только потом срывается танцор. Это сольная пляска. Это когда сольная пляска. И тогда уже начинается сама импровизация. Но это непременное условие. Так, следующий раздел. Так, ковырялки мы прошли. Пошли. Фляки. Муфтюга. Муфтюга танцует хитро. Она не гремит, ее практически не слышно, и она ласково ласкает пол. Пожалуйста, основной шаг Миши Коровина. Но он очень манерный, он очень характерный. И это все на фляках, это все на маленьких, да. Yes. И он любит танцевать на месте. И друг перед другом. И перед собой с подбивкой. Когда пятки летят наружу. Все время летит корпус. И вперед, назад.
Но в основном фляги в пучками. Пожалуйста, и здесь на сдержанной ноге 3, 4, раз, 2, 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 3, 4, раз, 3, 4, 5, 6. Палецкий шаг. Очень красивое движение. Так. Ну и женские движения. Тоже большое количество женских движений. Не уходите. Пожалуйста, очень легко. На полупальчиках. Перескоки 2. Кунькань они называют. Да. И отсюда. Очень любят в повороте. В одну сторону носочка, в другой каблучок. Очень любят. Это женские. Это женская пляска. Повсеместно на ударе. Чередуя. Назад. И каблук. Носочек. Раз. Хорошо. Только если по шестой, Вика, цены к тебе не было. И отдохнем. Быстро. Медленно. То же самое медленно, пожалуйста. Медленные. Да. Еще самое главное. Пожалуйста, подскоки на опорные подушечки. Крючком нога, колено очень пружинно, поэтому согнуто. И помогает устойчивости. А правый носок гуляет. Раз, два, 3, 4. И носок разворачивает опорную пятку. И чем больше амплитуда... Нет. Это от удара. Это от удара носка по пятке. Это пяточка. Оп, оп, оп. Вот. И второй момент, когда остро бьет, ну осторожно, ахилл не ударить, по пятке носком работающая нога. Это тоже очень характерное движение. Пожалуйста, ну и быстро руки. Женские руки чуть выше головы. От себя к себе. От себя к себе, но только недалеко. Или в одну и вторую сторону обе ладошки, как зеркальце. Как зеркальце. С головой. Шестая позиция, перенос. Раз, и два, 3, 4, 5, 6, 7, как поличие идет. 2, 3, 4, 5, 6, а уход назад, скоромыслица, ручка, раз, 2, 3, 4, раз, 3, 4, раз, 2, 3, 4, 5, 6, и повтор опять, обратно это же движение, 2, 4, 5, 6. Еще, хорошо. Корпус поднимите, подчеркнуто стройный. И убежали. Раз. И ворвавшиеся парень в этот кружочек пляшет с девушкой, и характерная особенность в вальсовом положении поворот в одну сторону. И непременно во вторую, и в одну, и во вторую. И чем быстрее темп вращения, тем лучше. И если это и
ему удалось, провожает шлепком по спине и приглашает другую, и с другой пляшет, и выкомаривает, чего хочет, и поющий случай хватает, пока не закружил новый. Две стороны и сказал до свидания. И так приглашает следующее, это Вашкинская пляска, это принцип ее построения. Девушка не уходит из круга до тех пор, пока он ее в обе стороны не покружит. Если в одну сторону покружил и бросил, дурная примета, она не отстанет от него, пока он не покружит и в другую сторону то же самое. Ну и все эти элементы, мы говорили, очень хорошо применяются в игре Кок-Ля-Бер. Ну, мы это уже, конечно, снимать в таком состоянии. Друзья мои, надо было снимать, когда мы были свежие. Сейчас уже, конечно, сложно. Ну, спасибо большое.